Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку, прощавай, шановні. Вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні, партнер нашої програми. Вода Трускавецька, вода Трускавецька енергія природи з самого серця. Карпат, енергія природи завжди з тобою. А маю позитивну новину для вас, шановні. А ми з вами це зробили. Ми з вами це зробили. Збір на далекобійні дрони для головного управління розвідки Міністерства оборони України завершено. Ми зібрали більше мільйона гривень. А це наша спільна перемога. Дякую вам за довіру. Про всі подальші спільні дії поінформую окремо ситуація в світі напружується. CNN інформує, що Іран та його союзники планують розпочати масовану атаку на Ізраїль у найближчі 72 години. Цитую зараз, верховний лідер Ірану Аятула Алі Хаменеї, віддав наказ Ірану завдати прямого удару по Ізраїлю у знак помсти за вбивство в Тегерані лідера Хамас Ісмаїла Ганії. Ізраїль нагадаю, не визнав і не заперечував вбивство Ганії, який перебував у Тегерані на інавгурації нового президента Ірану. Шановні, і в студії з нами сьогодні Міхаель Бродський, надзвичайний та повноважний посол держави Ізраїль в Україні, пане амбасадора, радий вас вітру. В нашій студії в тривожні хвилини ми з вами зустрічаємось. Ну саме саме так навзаєм дуже радий, що запросили до студії, і ви праві в тому, що зараз дуже тривожний, дуже чутливий момент в Ізраїлі, і ми готові до будь-якого будь-якої ситуації. Ми завжди готові. Захищати Ізраїль від будь якої загрози, нагадаю, що прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаніяху звернувся до нації після загибелі політичного лідера Хамас Ісмаїла Ганії та командира Хезбули Фуада Шукра і сказав, що Ізраїль переживає складні дні. Я цитую зараз знову джерело CNN. Три тижні тому ми, цебто Ізраїль, атакували військового керівника Хамас Мохамеда Дейфа. Два тижні тому ми атакували Хуситів. Це була одна з найвіддаленіших атак, яку здійснили військово-повітряні сили Ізраїля. Вчора ми атакували військового керівника Хезбули Фуада Шукра. А пане посол, а позиція Ізраїля щодо вбивства лідера Хамасу Ганії залишається сталою. Ізраїль не підтверджує і не спростовує цього вбивства. Вы абсолютно правы. Мы не подтверждаем нашу причастность к ликвидации Исмаила Хане. И кто совершил эту ликвидацию, мы не знаем. Это мог быть кто угодно. У Исмаила Хане, помимо Израиля, который, понятно, является врагом, и Хамас является врагом, для Израиля, я думаю, что у него были и другие враги, в том числе и в Иране, поэтому невозможно точно сказать, кто ликвидировал этого террориста? Значит, с нашей точки зрения, это позитивные новости, потому что этот человек причастен ко множеству терактов, в том числе и к мегатеракту, который состоялся против Израиля 7 октября, в результате которого погибло 1300 израильтян. Поэтому не стоит сожалеть о том, что его больше нет с нами. процесс теракт я сейчас гадаю сегодня. Зараз ситуация на Близькому Востоке снова нагадує такую пороховую дишку. Як вы считаете? Свет на порозе серьезного загострения чи нового этапа войны? Ну, вы знаете, наш регион всегда напоминает пороховую бочку. Израиль сидит на вершине этой пороховой бочки. Это не первый день. По сути, все то время, что существует Израиль, уже 76 лет, мы находимся в состоянии войны с Часть... Первый, первый период, и особенно в начале существования государства, это была война с другими арабскими странами. Сегодня мы воюем с террором. Но это террор, который не действует в вакууме. Он подогревается, финансируется, вооружается, прежде всего, Ираном. И поэтому сегодня за всеми теми террористическими атаками и за нестабильностью на Ближнем Востоке стоит Иран. И на это указывают абсолютно все факторы. Я не думаю, что кто-то сегодня заинтересован в большой войне, потому что в большой войне понятно, что Израиль не просто выстоит, а он сможет победить всех тех, кто будет угрожать существованию безопасности Израиля. Сегодня в такой большой войне никто не заинтересован, но понятно, что ситуация взрывоопасной, все может быть, нельзя исключать никаких возможностей, всегда есть место для некой мискалькуляции, в результате которой война локальная может перерасти в более широкомасштабную, а, а то и, не дай бог, в региональную войну, мы этого, в любом случае, мы этого не хотим. Сполучені Штаты и Европейский Союз зараз действуют заходы для уникнення эскалации. Как вы оцениваете эти усилия? Мы ценим усилия наших партнеров, это Соединенные Штаты, прежде всего. И они не только прилагают усилия по деэскалации, они поддерживают Израиль. Вы знаете, что американцы направили несколько авианосов в наш регион для того, чтобы поддержать Израиль в случае опасности. У нас стратегически очень прочные отношения с Соединенными Штатами. И как я сказал, мы не заинтересованы в большой войне. Мы заинтересованы в том, чтобы Хизбалла прекратила обстреливать север Израиля, выполнила резолюцию ООН и отошла от израильских границ, так как приписывает резолюция ООН. Пока этого не произойдет, мы будем действовать всеми способами для того, чтобы заставить Хизбаллу это сделать. Это могут быть как дипломатические способы, так и военные способы. А это хороший аргумент. Колька авианосцев в регионе американских, справедливо, переконливый. Да, вы правы. Переконливый. Справдя, переконливый. Вы правы. До речи... Постійний представник Ірана в організації Об'єднаних Націй САЇД Іравані звинуватив і Сполучені Штати. А в смерті лідера Хамасу Ісмаїла Ганії іранці стверджують, що це не могло статися без дозволу Сполучених Штатів Америки та підтримки розвідки. На вашу думку, пане посол, якою може бути відповідь Сполучених Штатів Америки і на ці звинувачення штати можуть збільшити військову підтримку Ізраїля. Вы знаете, это как реакция собаки Павлова. На любое происшествие в Иране следует сразу же обвинение Израиля и Соединенных Штатов. Что бы ни произошло, всегда виноваты Израиль и Соединенные Штаты. Поэтому мы, мы этому абсолютно не удивляемся. Я не знаю, какая будет реакция Соединенных Штатов, но Соединенные Штаты много лет поддерживают Израиль у нас существуют прочные и, что очень важно, взаимовыгодные контакты, взаимовыгодные отношения с Соединенными Штатами. Израиль это не страна, которую в одностороннем порядке поддерживают Соединенные Штаты. Израиль это ценный союзник для Соединенных Штатов на Ближнем Востоке. И вы знаете об оружии, которое разрабатывается совместно с Соединенными Штатами и Израилем. И Израиль не просто еще одна страна на Ближнем Востоке, это единственная демократическая страна на Ближнем Востоке, это естественный союзник Соединенных Штатов в этом непростом и очень важном регионе. Вы уже сгадывали про масштабный террористический акт против Израиля, я нагадаю нашим слухачам и глядачам, всем, кто нас смотрит в YouTube, что в ночь против 14 квітня 2024 года Иран вдарил по Израилю, тогда было близко трех сотен дронов и ракет, Деякі запуски, за даними ізраїльтян, здійснювалися з території Іраку та Ємена. Під час цієї атаки Іран використав дрони Камікадзе, схожі на ті, які передав Москві. До речі, ну тобто Росії, якими Росіяни обстрілюють Україну і, і українців. Останні дві дуже активні атаки ми з вами пережили. Ну буквально попередньої доби і цієї ночі. А президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден заявив, що Сполучені Штати Америки допомогли Ізраїлю збити майже все в регіоні. Також були задіяні літаки британських військово-повітряних сил. Інформує BBC. пане посол. Зараз у зв'язку із погрозами нанести удар по Ізраїлю впродовж цих 72 годин. Як ви вважаєте дії коаліції? Ну, ми вже говоримо про коаліцію країн, правда, яка спрацювала просто блискуче. но мы оплодуем потому что все, что летело в направлении напрямку, в напрямку вашей Украины, все было сбито на подступах до кордонів в Израиле. Это робота, работа, без А э, действия коалиции в этом выпадку будут аналогичными? Я надеюсь, что да. Надеюсь, что наши союзники помогут нам устранить любую угрозу. Но нельзя преуменьшать израильские возможности. У нас многослойная система противовоздушной обороны в которой задействована не только, не только известный железный купол, а много различных систем против различных ракет, различных типов, различного радиосодействия. Поэтому Израиль полагается на себя, но понятно, что мы будем рады любой помощи со стороны союзников и надеемся, что если такая необходимость будет, то есть прежде всего мы надеемся, что такой необходимости не будет, но если она возникнет, то надеемся, что союзники в этот раз придут нам на помощь. А ви згадали про ваших ворогів в регіоні, і на першій позиції ви відзначили Іран. Що ви думаєте про позицію Росії, яка фактично має військове партнерство з Іраном? Я вже про нього згадав: дрони, які летять і на наші, і на ваші голови, а на вас вдвічі, тому що ви в Києві, ви теж все це бачите і все це відчуваєте. Так що ви думаєте про ось це партнерство з Іраном, Росії з Іраном, про те, що Росія дружить з Хезболою? А как, как в Израиле ставятся до співпраці Москвы с Тегераном? Нам не нравится э, сотрудничество России с Ираном, однозначно. Нам не нравится э, сотрудничество с Хизбаллой. Нам э, э, не нравится, когда лидеры Хамас или Хизбаллы приезжают в Москву и встречаются с российскими лидерами. Мы об этом говорим открыто, выражаем свое мнение, в том числе и российским коллегам. У нас непростой диалог с Россией, но важный для Израиля диалог и важный канал коммуникации по вопросам, прежде всего, связанным с российским присутствием в Сирии. Это и зона наших интересов, наших жизненно важных интересов. И то, что нас беспокоит в Сирии, это прежде всего иранское присутствие. И большинство контактов с россиянами фокусируется именно на этом вопросе вопрос иранского присутствия и угроз, которые исходят в адрес Израиля со стороны Ирана или иракских прокси, таких как Избала и других, и в Южном Ливане, и в Сирии. Это там, где Россия имеет довольно большое влияние на ситуацию, где находятся российские войска, где установлены российские системы противовоздушной обороны, поэтому мы І ті вопроси туждаємо з э, росіянами. А на вашу думку, можливі от впродовж там наступних 72 годин чи пізніше э, скоординовані дії э, ваших ворогів Ірана? Хамас, Хизбули, как организации и Сирии, возможно, его... Да, Йемена... к сожалению, нельзя исключать такую возможность. Террористы э, объединяются на почве ненависти к Израилю. Террористы могут координировать свои действия. Израиль готов к любому развитию событий. Израиль уже довольно много лет э, в качестве вероятного сценария рассматривает э, такое нападение сразу же на нескольких фронтах. Вы наверняка спросите меня, что произошло 7 октября, когда Израиль оказался не готов. Действительно, много вопросов в отношении того, что произошло 7 октября. Действительно, нас застали врасплох, и нужно это признать. Но я надеюсь, что Израиль не повторит ошибки, которые были сделаны и допущены 7 октября, когда Хамас совершил массовый террористический акт против Израиля, массовое нападение. И последние события последних дней показывают, что у Израиля по-прежнему есть большие и серьезные возможности. И Израиль сделает все для того, чтобы защитить себя, своих граждан, и сделает все для того, чтобы ликвидировать лидеров-террористов, которые стоят за нападением на израильтян. Прежде всего, за тем ужасным нападением, которое произошло 7 октября. Про, готов... Про неготовность, извините, пожалуйста, Израиля до масштабного террористического акта, то, что вы сейчас сгадали, напевно, вы говорите про неготовность военной разведки. Так, військової разведки, потому что мне кажется, что Сахал был готов до того. мы думаю, сейчас не будем кого-то конкретно обвинять, потому что еще окончательные выводы не сделаны, еще ведется расследование. Но понятно, что Многие структуры, которые занимались сектором газа, занимались обеспечением безопасности юга Израиля, наверняка допустили просчеты, допустили ошибки, потому что если бы система работала как нужно, то этого бы не произошло. Говорить, что в этом виноват, виновата какая-то одна структура, я думаю, что, во-первых, преждевременно, во-вторых, вряд ли возможно, потому что речь идет о нескольких структурах, которые отвечали за безопасность юга страны. Я на этом даже не хотел делать акценту, я уверен, что вы разберетесь там, в середине, какие были помилки, безусловно просто. Я Просто підводив до того наскільки Ізраїль готовий зараз, тому що ну існує абсолютно реальна загроза державі Ізраїль зараз. У ці години в ці години у вас буде додаткова мобілізація, чи Ізраїль настільки відмобілізований, що цієї потреби не існує, Поки у нас не об'явлена масова мобілізація резервістів. была мобилизация серьезных резервистов после 7 октября. Вы знаете, когда началась военная операция в секторе Газа, часть резервистов была направлена на север Израиля, потому что ожидалось, что Хизбалла в любой момент подключится к атакам, и действительно так и произошло, но в ограниченном формате это не была полномасштабная атака Хизбаллы на Израиль, это были попытки дестабилизировать ситуацию, и, к сожалению, север Израиля пострадал. Многие люди, десятки тысяч людей были вынуждены покинуть свои дома, уехать в центр страны. Сейчас, как я сказал, массовые мобилизации не проводятся, но если нужно будет, то в течение 48-72 часов Израиль может мобилизовать несколько сот тысяч человек. И если это нужно будет, это будет сделано. Мы все время оцениваем угрозы, все время происходят совещания между политическим руководством, руководством сил безопасности, руководством армии. Если будет сделан вывод о том, что существует угроза, серьезная угроза безопасности и нападения на Израиль, то, соответственно, будут мобилизованы очевидные резервисты, будут произведены еще какие-то действия. А что вы спостерегаете? Вот в моменты такого загострения и загрозы существования державы, граждане Израиля поворачиваются а в Израиль? Для ну, как мы видели, 7 октября, после того, что произошло 7 октября, массовые израильтяне, которые находились либо в отъезде за пределами Израиля, либо жили и живут за пределами Израиля, вернулись в Израиль для того, чтобы мобилизоваться, пойти добровольцами, пойти добровольно в качестве резервистов в армии. Это было массовое явление. И история показывает, что каждый раз, когда есть такое обострение, есть угроза безопасности Израиля, израильтяне мобилизуются, возвращаются в Израиль и видят в этом свой моральный долг поддержать страну в минуту опасности. А пане посол а его на Близькому усходе, яке сейчас відбувається, на вашу думку, впливає на характер войны России против Украины? Ну и сегодня в мире все взаимосвязано, однозначно и э, э, Безусловно, есть влияние того, что происходит на Ближнем Востоке, на ситуацию в Украине, на войну России против Украины. И вы сами сказали о том, что иранские дроны используются против Украины со стороны России. Те же самые дроны используются против Израиля. Украина в этом смысле довольно большой опыт, уже почти два с половиной года. Поэтому мы этот опыт изучаем. И ведем диалог с коллегами в Украине для того, чтобы не повторять, возможно, тех ошибок, которые были допущены здесь. И наоборот, изучить опыт и понять, как лучше можно противостоять этой угрозе иранских дронов. Но при этом нужно понимать, что это не одна война, это разные войны, у этих войн разные корни, разные обоснования, разные источники. Израиль воюет с первого дня своего существования. Украина э, существует э, не так, э, не, э, несколько меньше, чем и, и Израиль. Э, история независимой Украины э, несколько короче. И э, активная фаза войны с Россией началась ну, в 2014 году, но, 20, конечно, 24, октября, э, 24 февраля 2002 года, когда э, произошло полномасштабное вторжение России на территорию Украины. И... Э, при всей схожности ситуации все-таки войны разные, и главное, враги абсолютно разные, и угрозы абсолютно разные, потому что мы не имеем дела, дела с ядерной державой, мы имеем дело в основном с террористами и со странами, которые поддерживают террор. К счастью, для нас, у террористов пока нет ядерного оружия. И у Ирана. Насколько мы знаем, пока нет, но мы знаем, что Иран стремится к ядерному оружию, стремится к тому, чтобы создать ядерную бомбу, и ситуация в корне изменится, если Ирану это удастся. Поэтому мы говорим о том, что мы должны сделать все, чтобы этого не произошло. Потому что если у Ирана будет ядерное оружие, я думаю, что это изменит, ну, по меньшей мере, Ближний Восток, а может быть и весь мир, потому что вслед за Ираном подтянутся другие страны, например, Саудовская Аравия и другие страны, которые захотят восстановить паритет с Ираном и тоже э, обзавестись ядерным оружием. Ничего хорошего нашему миру это не сулит. Українські історики мають наступну формулу української державності, що в 1991 році сталося відновлення української державності. А насправді російсько-українська така екзистенційна війна вона триває століттями. І, до речі, історичних доказів в цьому насправді дуже багато реально дуже багато. Говорячи про співпрацю Москви, Москви з Тегераном. А, і ми з вами зазначаємо про військову підтримку, яку надає Іран Російській Федерації. А що Іран може отримати у відповідь від Росії? Як ви вважаєте, і, і як ви ставитесь до, до, до того, що йдеться про військово-технічну співпрацю? Ну тобто, я у вас вже запитував, але що Росіяни можуть а, передати чи надати в якості такої ну оплати за послуги Ірану, нас дуже беспокоїть співпрацювання Росії з Іраном. Мы говорим об этом открыто. И прежде всего военно-техническое сотрудничество, потому что с одной стороны Россия получает дроны от Ирана, а с другой стороны Россия может много чего дать Ирану, прежде всего в плане развития иранской ядерной программы. Это нас, безусловно, очень беспокоит. Мы об этом уже десятилетиями говорим с Россией. Я думаю, что нас, ну, по крайней мере, слышали в прошлом, наши доводы слышали. И э, Россия в какой-то момент, не беру сказать, что происходит сейчас, но в какой-то момент Россия понимала, что Иран с ядерным оружием представляет угрозу, в том числе и для России. Не только для Ближнего Востока, не только для Ирана. И наши коллеги в свое время в России говорили о том, что да, они это понимают, и э, сотрудничество в ядерной сфере не развивалось слишком быстро, скажем так. Что происходит сегодня, я не беру сказать. Нас, безусловно, это чрезвычайно беспокоит. И мы сделаем все для того, чтобы Иран не смог получить доступ к ядерным технологиям, к ядерному оружию, прежде всего, дипломатическим путем. Но ну, если дипломатические возможности будут исчерпаны, то есть и другие пути. Я читал историю организации МОСАД, которая противодействовала развитку иранской ядерной программы. А, Тем часом, судя по всему, россияне поширили фейк щодо реакции Украины на ситуацию, связанную... і із тією, яка зараз складається навколо Ізраїля, наша антидезінформаційна рубрика. Зараз – «Антидеза». Наш фронт боротьби з російською дезінформацією, рубрика антитеза. Антитеза. Отже, суть цієї дезінформації наступна: речник Міністерства закордонних справ України Георгій Тихий опублікував спростування у зв'язку з поширенням російською пропагандою фейкового допису в лапках, ну тому що допису не було міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби в соцмережі X. Ретранслювати російський фейк я не буду, тому що це важлива частина протидії дезінформації, не поширювати і не посилювати її іншими медіа. Це треба розуміти. Фейк має бути зупинений. Скажу лише, що росіяни приписали міністрові закордонних справ України фразу щодо того, як має себе поводити Ізраїль. Фразу якої не було. Представник МЗС України Георгій Тихий сказав наступне: якщо перевірити профіль Дмитра Кулеби в соцмережі X, то стан. Не очевидно, що такого допису не існує. Але оскільки російська пропаганда наполегливо працює над поширенням цієї недолугої підробки, я можу офіційно підтвердити, що це фейк, пане посол. Я так зрозумів, що спростування цього фейку та цієї дезінформації свідчить про те, що Україна не збирається щось радити Ізраїлю, як захищати свій власний суверенітет, так і не збирається ставити питання про там перерозподіл е е військової допомоги між Україною і Ізраїлем. А такими вкидами, очевидно, нас намагаються, ну, якщо не посварити, то, то зробити ситуацію ну, такою напруженою. Ви, ви в Ізраїлі, ну ви в даному разі в Україні, звісно. Я маю на увазі політики в Ізраїлі, фіксуєте такі дезінформаційні вкиди і як на них реагуєте? Я не знаю, якому фейку йде річ зараз. Но мы проверяем, всегда проверяем информацию и стараемся пользоваться проверенными источниками и всегда обращаемся к первоисточнику, а не к пересказу тех или иных высказываний. Единственное, что могу сказать, что с Украиной у нас есть понимание, полное понимание в отношении Ирана. У нас есть общий интерес, это наш общий враг. Мы должны и действуем сообща. И что касается позиции Израиля, начиная с 7 октября, э, войны с террором, то мы ощущаем поддержку со стороны Украины. И э, вы помните, что и президент высказался однозначно в поддержку Израиля после событий 7 октября. И сейчас э, не было официальных заявлений по поводу последних событий, но в плане общественного мнения мы чувствуем, что в Украине нас поддерживают, и в Украине нас понимают. Когда вы говорите про наш общий враг, вы имеете в виду только лишь иран а мы тоже его можем назвать врагом потому что иранские дроны летят на наши головы или вы говорите о более широкой коалиции авторитарных государств которые бросили вызов демократической цивилизации я понимаю что что вы имеете в виду мы не определяем россию как врага это не вражеская страна для нас ни в коем случае для нас прежде всего враг это иран и те террористы которые совершают теракты против израиля и те, кто финансирует и поддерживает террор открыто и напрямую. Поэтому, говоря о общих врагах, я прежде всего имею в виду Иран, потому что для Украины это также враг. Иран практически участвует в войне против Украины, поставляя, напрямую поставляя оружие России, прежде всего дроны. И наш общий интерес ⁇ это противодействовать влиянию Ирана, противодействовать... підтримки терора і війни проти України з сторони Ірану пане посол, я буквально випросив нам ще одну хвилинку, так а я не загострюю питання щодо військової допомоги Ізраїля Україні. Ну тому що я розумію, що Ізраїль невелика країна, у якої багато ворогів і ця зброя. Вам самим може знадобитися так, але оскільки в медіа була інформація про те, що а, певна кількість систем Петріот можуть переміститися до сполучених штатів, бути там відремонтованими, можливо, модернізованими, а там вже сполучені штати будуть вирішувати, як ними розпорядитися. Водночас Ізраїль отримує новітніші системи в зв'язку із цим загостренням, така операція на вашу думку залишається можливою. Насколько я знаю, решение по этому вопросу еще не принято. Действительно, были разговоры о том, что Израиль планирует списать системы Патриот, которые были нами получены еще в начале 90-х годов перед первой войной в Персидском заливе, когда еще был Саддам Хусейн, вы помните, действительно, Ирак тогда обстреливал территорию Израиля, и патриоты нам очень помогли. И вы сбывали баллистичные мы, ракеты. Мы сбивали, да, баллистические ракеты. Сейчас наши технологии ушли далеко вперед. Возможно, такой необходимости в патриотах нет. С другой стороны, глядя на ситуацию в Израиле сейчас, я думаю, что вот именно в этот момент нам нужно все, что у нас есть для того, чтобы защититься, потому что мы ощущаем угрозу ну, как минимум, с четырех сторон. Это Хизбала на севере, это Хамас, который, часть уже не представляет той угрозы, которую представлял накануне 7 октября. Это Иран и это Хуситы которые также э, обстреливают время от времени территории Израиля, в том числе и при помощи дронов. Пане дуже дякую вам. Шановні Михаил Бродский, надзвичайный полноважный посол державы Израиль в Украине, с нами был в студии. Дуже дякую. Шо? Дуже, дуже, дякую вам, шалом. Підписуйся на канал Радіо НВ, ось тут.